Что здесь происходит? Это правда. Такому невозможно поддержаться. Я голоден. Конечно. Не всегда голод можно утолить едой. Еда, ты чувствуешь? Чувствуешь, что идет зря? Богов. Прямо здесь. Они покинули свои собрания, чтобы увидеть нас. Они точно здесь. Ходят вокруг. И оценивают нас. И когда мы принесем жертвы? Когда правильно. А пока поблагодарим богов и насладимся их присутствием среди нас. Налейте, капитан. Что это? Все они будут принесены в жертву. 6, 7, 8, 9. 9 коз и 9 свиней. Всех по 9? Да. Всех по 9. А это? Это для людей. Избранных.